Всем привет, друзья! Вы на канале Аленка ТВ, и сегодня у меня будет обзор мягких игрушек из тайной жизни домашних животных. Лежат они у меня вот в таком вот пакетике. Вот такой. Тут нарисован нож, ложка и вилка. Очень удобная сумочка, она на липучке. Сейчас я всех высыплю. Вот вся моя коллекция тайной жизни домашних животных. Вот. Начну, пожалуй, с самого главного героя. И это с Макса. Макс. Такой вот у нас. Он мягенький, пушистенький. С ошейничком таким. Ушки у него такие повисшие. Самый такой клевый. Кстати, кто знает канал Элли Ди и Элли Ди Пэт, там вы наверняка увидите собаку Джину. Она участвует почти во всех ее видео. Так что окраской эта собака очень похожа на Джину. Это порода Джек Рассел Терьер. Так что, если вам нравится эта же порода, ставьте лайк. Продолжу я братом Макса. И это Дюк. Пушистая собака. Вот такая пушистая. Очень. У него даже ошейника нету. Шучу. Есть. Вот желтый, еле-еле видно. У него такие здоровые уши, черный нос и глазки. Такой финделек на хвостике. Такой. Сам по себе такой пушистый. И ошейник, если вам не видно, черный. Дальше продолжу любимый Макса. Это Гиджет. Точнее, Гиджет любит Макса. Такая она беленький шпиц, померанский шпицик. У нее хвост закручен вот такой, рулетиком таким. Голова большая, как в мультике она с бантиком. Такие ушки, если вам их видно. Вот, да. Такой вот длинный носик. И голубые глазки. Такой у нее пушистенький животик. И вот такие беленькие лапки. Клевая героиня. Мне кажется, единственная девушка. И вам, по-моему, кажется. Но нет, еще есть кошка Хлоя. Макс обращался к ней за помощью. Вот такая кошечка Хлоя. Она серая. Правда, она не очень качественная, но все равно она очень красивая. У нее вот такой вот хвостик есть. Лапки. Такие лапки, повесушки. Это передние лапы. Еще есть вот такие вот задние лапки. И маленькое личико. Вот такое личико с хвостиком. Такое грустное лицо. Мурмяу. Обидели кошечку. Дальше я продолжу грызунами. Первый грызун это хомяк. Норман хомяк. Он без хвоста, единственная проблема этого хомяка. У него такие ушки, как рулетиком завернуты. Я это слово уже говорила. Сам он такого бело-коричнево-рыжего окраса. Такие у него масенькие ляпочки. Такая розовенькая мордочка. Тут зубик торчит. И вот такие глазки. На глазках у него как будто очки такие, очки Супермена. Продолжу я вторым грызуном, который был злодеем в этом мультике. Кролик. Вроде он сам по себе такой милый, но нет, он оказался злодеем. Как в это можно поверить? Посмотрите мультик и сами увидите. Он такой беленький, у него пушистенький хвостик. Такие повисшие ухи. Маленькое тельце, большая голова. Такие у него лапы повисшие, вот такие. Такой тоже, как и у Нормана, зубик торчит. Да, вот он. Такие два глаза. И брови, вот такие бровки. Как эта милота окажется злодеем? Смотрите этот мультик. Ссылка будет в описании. У-ля-ля. Дальше я продолжу птичкой. Горошком. К вам прилетела птичка. Сама
Эта птичка желтенькая большей части, но у нее еще зелененькое пузико. Сзади у нее такие коричневые полосочки. Конечно же, эта птичка не осталась без крыльев. Тут вот такие крылышки. Такой клювик у него клевый. Большие глазки. Коричневые лапки. И сзади вот такой вот синий хвостик. Вот. Я вам не показала последнюю собаку. Вот такую. Последняя собака. Я, честно, не помню, как его зовут в мультике, но когда я играю, у меня его зовут Тиби. Тиби. Вот такая черная такса с коричневым пузиком и с коричневым носиком снизу. Сама она такая коричневая, у нее еще вот тут ушки коричневые. Ой, сама она по себе черная. Вот тут у нее как бы волосики вот такие. Коричневые глазки и коричневые бровки. Длинная колбаса тело. Лапки не как у всех вот такие вот повисшие. Такие. А уже сделанные, такие же у Макса. Такой вот хвостик, но хвостик тоже болтается вот такой. Этим животное не отличается. Еще у него длинный нос, как у Гиджет, только у него длинней, и черный кончик. Еще у меня не из коллекции «Тайная жизнь домашних животных». Вот такой вот тигреночек как бы. Это из серии «Той». Очень такой миляшка. Но он у меня лежит как мягкое животное. Тут у него бирка. Его по-английски как бы зовут Блайс. Блайс. Я не знаю, мальчик это или девочка, но, по-моему, сейчас девочка. Вот такие у него зеленые ушки. Зеленые блестящие глазки. Такая мордочка у него. Ротик, носик. Такой вот хвостик. Тут еще бирочка висит. Лапы тоже качественно сделаны. И очень много полос. С этим никто не отличается. И сзади еще черные ушки. Ну, ребята, теперь у нас точно на сегодня конец. Так что вы знаете, что делать. Конечно же, ставить лайки, подписываться на канал. Красная кнопочка будет внизу под этим видео. Если вы хотите еще какие-нибудь обзоры, ставьте лайки и пишите комментарии, какие именно. А на сегодня у нас все. И всем пока!